Корней Чуковский, «Крокодил», часть вторая. Говорит ему печальная жена: «Я с детишками намучилась одна, то кокошенька Лёлёшеньку разит, то Лёлёшенька кокошеньку тузит, а Татошенька сегодня нашалил, выпил целую бутылочку чернил. На колени я поставила его и без сладкого оставила его». У кокошеньки всю ночь был сильный жар, проглотил он по ошибке самовар. «Да, спасибо, наш аптекарь-бегемот положил ему лягушку на живот». Опечалился несчастный крокодил и слезу себе на брюхо уронил. «Как же мы без самовара будем жить? Как же чай без самовара будем пить?» Но тут распахнулись двери, в дверях показались звери: гиены, удавы, слоны, и страусы, и кабаны, и слониха-щеголиха, стопудовая купчиха, и жираф, важный граф, вышиною с телеграф, все приятели, друзья, все родня и кумовья. Ну, соседа обнимать, ну, соседа целовать, подавай-ка нам подарочки заморские, — отвечает крокодил. «Никого я не забыл, и для каждого из вас я подарочки припас: льву халву, мартышке ковришки, орлу пастилу, бегемотику книжки, буйволу удочку, страусу дудочку, слонихе конфет, а слону пистолет. Только Татошеньке, только кокошеньке не подарил крокодил ничегошеньки. Плачут Татоша с кокошей: папочка, ты нехороший, даже для глупой овцы. У тебя есть леденцы, мы же тебе не чужие, мы твои дети родные. Так отчего ты нам не привез ничего?» Улыбнулся, засмеялся крокодил: «Нет, проказники, я вас не позабыл. Вот вам елочка душистая, зеленая, из далекой, из России привезенная, вся чудесными увешанная игрушками, золоченными орешками, хлопушками. То-то свечки мы на елочке зажжем, то-то песенки мы елочке споем. Человечьим ты служила малышам, послужи теперь и нам, и нам, и нам». Как услышали про елочку слоны, ягуары, павианы, кабаны, тотчас за руки на радостях взялись и в круг елочку в присядки понеслись. Не беда, что расплясавшись бегемот повалил на крокодилицу комод, и с разбегу крутоногий носорог рогом-рогом зацепился за порог. Ах, как весело шакал на гитаре плюсовую заиграл, даже бабочки уперлись в бока, с комарами заплясали трепака. Пляшут чижики и зайчики в лесах, пляшут раки, пляшут окуни в морях, пляшут в поле червячки и паучки, пляшут божьи коровки и жучки. Вдруг забили барабаны, прибежали обезьяны: трам-там-там, трам-там-там, едет к нам гипопотам, к нам гипопотам, сам гипопотам, там гипопотам. Ах, какое поднялось рычанье, верещанье и плеянье, и мычанье! Шутка ли, ведь сам гипопотам жаловать сюда изволит к нам? Крокодилица скорее убежала, и кокоша, и Татошу прочесала. А взволнованный дрожащий крокодил от волнения салфетку проглотил. А жираф, хоть и граф, взгромоздился на шкаф, и оттуда на верблюда вся посыпалась посуда. А змеи лакеи надели ливреи, шуршат по аллее, спешат поскорее встречать молодого царя.